Здорово, танкисты, всем привет, с вами Серега, с вами Индомит. Сегодня у нас очередной обзор танков нашей любимой игры Мир танков от Leste Games. Сегодня у нас на обзоре новая ветка японских танков, обновление 1.24. И, конечно же, начинается эта веточка с 5-го левела, идет с Чихе. Там надо, по-моему, 14 с чем-то тысяч опыта, чтобы взять этот танк. Вот. И начинаем мы с Мицу 108, 5-й левел, тяжелый танк. Вот, и прежде чем продолжим обзор, конечно же, прожми лайк под видео, подпишись на канал, если ты до сих пор это не сделал. Ну а начнем мы наш обзор, конечно же, с бронированием. Идем смотреть. Итак, господа, коллижен модель нашего Мицу 108. Ну и давайте начнем с корпуса. Ага, 73. На самом деле, как... Для 5-го левела тяжелых танков на самом деле слабовато. Нас тут будет очень даже активно пробивать, а особенно голдой одноклассники, шестерки уж точно. Может быть, иногда обычные снаряды там 4-х левелов, в которые мы тоже будем попадать, мы что-то иногда зарикошетим, вот так довернем там, может быть. Вот, ВЛД 104, 109, а вот ВЛД и надгусеничные полки по 96 уже получше. И даже одноклассники на обычных типах снаряда иногда, в зависимости от угла входа, вот видите, снаряд уже 125 там, пример, нас не будут даже пробивать. На обычном, не на голде, конечно же. Подбашенная рубка, люк мехвода 80, слабовато. Есть вот такая штучка еще интересная корпуса, и она торчит. И в приведенке в ней брони-то мало, 25 миллиметров. Представляете? Люк мехвода 80, а здесь 39. Господи, закидывать будут, ну ура. А пулеметные башенки 80, картон полный. А вот башня уже что-то есть. Маска орудия сотка, 104, 115, 96. Вверху 110 до 160 рикошет, здесь 112. Есть лючки по 60. Ну да. Да зачем в них накидывать кого-то, не эти же 60, только огромные лючки. Вот, боковое бронирование внизу у нас с экранами 50, так-то 40, вверху 50. Танковать от борта очень много уязвимых зон на нем. Ну хотя здесь 80, здесь рикошет. Слушайте, ну за счет рикошета, кстати, даже танкует. 80. Ну что-то можно на самом деле танковать. Понятно, главное не перекручивать, иначе начнут пробивать. А вот начинают пробивать. Только за счет рикошета, ребята. В исключительных случаях. Не самый хороший борт. Так, теперь касаемо модулей и пушечки. Давайте глядеть. Так, давайте глядеть, что у нас тут интересного. Значит, нас интересует пушечка, естественно, топовая. На стоке у нас очень дохлая альфа. Да, КД 6, здесь 11.25, но, блин, 160. Бронепробитие, кстати, даже получше, чем на топовом орудии, за исключением фугаса. Вот, ДПМ одинаковый, точность на стоке, кстати, поинтереснее, даже время сведения. Но мы любим на тяжелых танках как жахнул, как дал 300 альфа и кайф. Так, теперь по поводу двигателя. Обязательно качайте топовый двигатель, топовый ходовой, ну и, понятно, топовую рацию. Тут без исключения. Вот, по оборудованию. Рекомендую закалку, все-таки тяжелый танк. Турбину улучшить подвижность, потому что подвижность здесь всратенькая. Ну и, понятно, досал. По снарядам. Основной снаряд бронебойный летит 640. Господи, как медленно. Ай-яй-яй-яй-яй. У нас кумулятивные снаряды, это голдовые, летят те же самые 640. Фугасы так вообще 480. Ребята, вообще неиграбельная скорость полета снарядов. Просто неиграбельная. Просто кусок дерьма. Просто кусок дерьма. Так, теперь дальше смотрим. По снаряжению. Ремка, аптечка, автоматический огнетушитель. Я поставил доп-паёк, чтобы максимально раскачать возможности танка. У нас огромный экипаж, это уже стандарт для японских тяжелых танков. 6 членов экипажа, 2 радиста, жесть. Перки наблюдаете перед собой в табличке. По плюсам, минусам машины в целом. Жирный плюс. У нас неплохая вроде броня в башне, и к этому есть УВН, ребята, минус 14. Минус 14. Для 5-х левелов прям жирная альфа на топовой пушке. Вот, но... Ну, точность там понятно, там тяжелого танка, сведение комфортное.
Но скорость полета снаряда, конечно, жопа. Там на средних расстояниях по подвижным целям попадать будет крайне тяжело. Только играть от альфы, от размена ХП в упоре. С хорошим бронепробитием, желательно на голде, да. По количеству ХП 980, как для пятерки тяжелого танка, нормально. По подвижности с турбиной, а я еще и поставил инструкцию на турбину, едет прям знатно, нормально передвигается, прям даже понравилось, как он едет. Вот. И по обзору у нас 373 метра. 373. Ну, опять же, для пятого левела, для тяжелого танка, из-за того, что, видать, силуэт все-таки достаточно высокий, и такой достаточно хороший обзор. Предлагаю уже отправляться в бой, давайте посмотрим, как, собственно, этот танчик играется. Погнали. Итак, господа, обзор боем у нас. Новая ветка японских тяжей. Начинается она у нас с Митсу 108, соответственно. Обзор прям боем. Угу. Так, ну что, в город поедем? Да. Посмотрите, сколько этих Митсу. Ой, сейчас в городе дичь будет происходить. Все начали качать ветку японских танков. Просто все. Все, погнали. Одни Митсу в бою. Так, что, догоняем? Без турбины, что ли, ездит? Походу, да. Все, ребята, мы чемпионы. Сейчас всех обгоним. Гля, у нас самый быстрый Митсу. Ух. Ух. Конечно, корытная знатная, но, блин. Low level, ничего не поделаешь. Так, это что такое тут? Да, сводит с пушечка, конечно. Просто омерзительно. Есть пробитие. Да. Готов. Так. Взорвали, всех взорвали. Как-то я его не пробил. Что это такое? Все, всех взорвали.
Так, ну что, там что-то настреляли даже. 863, 435 наосистили. Ну, у врагов турбослив, конечно же, потому что мы в бою. Приехали и всех убили. Благодаря нам победа всех затянул. Шучу, конечно, нет. Ну чё, косарь 200 сделали, уже хорошо. Ой, не пробили. Видите? Добили. Так, ребят, 1,5 дали сумму. Едем он еще к РБФМ. Да я думаю, нет, РБФМ-ка умирает, к сожалению. Нулищу. Слушайте, ну 2К суммы. Посветили, постреляли. Ну, пока спорные такие ощущения. В бою одни Митсу, как это будет происходить реально с другими танками. Вот что надо сравнивать. Так, где-то тут гриль еще сидит. Нам бы его засветить бы, чтобы прям 2К было. Так, где грилек? Он в углу, наверное. Нет, гриль убежал. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ладно, едем. Т1 Хэви. Чё-то наш там КВшник. Ним как с ними справиться не может. Т-67. Да не, я думаю, сейчас не успеем доехать, их разберут. Наши уже... Ой, а наши все на базу на захват стали, сынки. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Это плохо. Не постреляем. Ну что за привычка такая, базу захватывать. Счет 13-4, а мы базу. Ну, ребят, по подвижности для тяжелого танка машина, в принципе, едет неплохо. Это первое. Второе. По пушке. На топовом орудии, понятно, на голде мы прям себе подобных убиваем. Ну, самое главное для тяжелого танка есть какая-никакая броня, и он еще и едет. Ну чё, по первому танку ветки тяжелых танков, ну как для пятых левелов, на самом деле вроде ничего. Годнота. По-моему так. Давайте посмотрим результаты боя. 2К прям с первого боя. А чё нет? А чё нет? Раз. Все. 7000 опыта есть. Ага. 4 фрага заняли почетное 4-е место по настрелу. Из Митсу у нас пацан сделал он даже 1800 настрела. Ну, у нас еще есть ассист. Да, по засвету. Вот, даже в плюсе мы, играя на голде. И, кстати, вот чтобы вы, вот смотрите, статистика боев 1. С первого боя суммы 2К. Для 5-го левела очень даже неплохо. Ребят, кто уже начал качать ветку новых тяжелых японских танков, пишите, что думаете про Митсу 108. Покатались на нем, как он вам. Как по мне, играбельный агрегат на самом деле. А почему нет? Самое главное, подвижность. Вот, по 5-бальной системе пока поставлю все равно 4 с минусом, потому что такие коряги японские я вообще в целом не очень люблю, особенно вот эти башенки. По оборудованию, пацаны, пишите, что вы используете на топовом орудии, какое оборудование. Обязательно прожимайте лайки под видео, подписывайтесь на канал, а я вам говорю до скорых встреч, пока. Поддержи брата-танкиста лайком под этим видео, подпиской на канал, ну и, конечно, прожми колокольчик, чтобы быть в курсе всех новых стримов и самых последних обзоров по нашей любимой игре.